Привет! Вы на канале Тём Тёмыч ТВ. И сегодня мы будем готовить кексы. Для этого нам понадобится 1 столовую ложку растительного масла, 1 яйцо, 3 столовых ложки муки и 3 столовых ложки сахара и какао 2 столовых ложки. И еще нам понадобится вода, но лучше уже молочко. 2 столовых ложки нам понадобится. Чайную ложку кофе. И вот такую тарелочку, любую посуду, которая смажена маслом. И еще понадобится сахар ванильный, чуть-чуть. И столько же разрыхлителя такого. Ну что, поехали? Начинаем. Начинаем. Так, это мы уже сделали. Теперь сахар. Какао такого. И вот такого кофе. Теперь масло. Добавляем водичку. Будем сейчас размешивать. Надо хорошенько размешать каждый комочек, чтобы получилась такая шоколадная смесь. У меня уже она получилась. И напоследок ложечку облизнуть. Вкусно. Теперь ставим наш кексик в микроволновку. Надо ставить меньше 2 минут. Теперь ждем. Надо ставить на самом большом уровне. А пока наш кекс заготовится, я приготовил все для украшения нашего кекса. Для этого понадобится листочек, ручка, ножницы, сахарная пудра и сеточка. Листочек сворачиваем вот так. Рисуем полусердечко. И начинаем вырезать. Так, это нам, в принципе, не надо. Но если вам понадобится, вот, можно такое сделать. Нам это нужно. Достаем наш кекс. Мой кекс уже готов. Мы прикладываем листочек. Он у меня плохо собрался, этот листочек, как я его уменьшу. Вот теперь в самый раз. Сахарную пудру нашу достаем и сыпем на сеточку. Так, начинаем. Уже посыпал. Теперь все, что осталось на бумаге, на какой-нибудь лист. И у нас получилась вот такая вот красота. И можно сюда добавить все, что хочешь. Например, изюм, орешки. Можно такой кекс сделать маме, папе, там, брату, сестричке. Им будет очень приятно. Приятного всем чаепития. Если вам понравилось это видео, то ставьте лайки,
подписывайтесь на мой канал, рассказывайте друзьям. Всем до новых встреч. Всем пока.